Понимаете? Что вы делаете? Снимаю вас на видео. Вот, надо затушить костер, либо мы сейчас вызовем инициативную группу и будем складати административный протокол. Уже все. Ну, я понимаю, но надо, чтобы дым сейчас перестал идти. То есть, я понимаю уже все, но он так тлеть будет еще целый час. Ну мы сейчас закончим. То есть, либо мы его сейчас тушим, либо мы сейчас зовем инициативную группу, вот правление, СТ, здоровье. Я голова правления полиграфист, и будем складати административный протокол, вызывать полицию. Сейчас все мы уже загасим. Хорошо, я сейчас через 10 минут буду назад идти, если будет дым, будем вызывать сразу уже полицию. Ну сейчас это. Хорошо, спасибо.